Ясон, сюда! Посмотри между жалами под шерстью. Это знак Несса. Он попался. Идем в деревню. Укротитель ответит. Да будут боги мне свидетелями. О, быстроногий Гермес, спой песнь по Арктосу, павшему воину Низиров. Пусть добродетель этого кентавра служит нам маяком. Арктос был борцом за справедливость, защищавшим свой народ от всех возможных врагов. Он стал первым, кто выследил зверя, наводившего ужас на Низиров. Все мы должны быть готовы на жертвы ради справедливости. Низир Арктос, покойся с миром. И да хранят твою душу боги. Ты освобожден от оков плоти. Да смилуется Аид над твоей душой. О, Гермес, ты сделал это! Проклятый зверь мертв! Арктос! Ты сделал это! Покойся с миром, Арктос. Вы оказали великую честь Низирам. Все вы. Прощай, быстрый шаг. Мы еще увидимся. Отныне ты будешь скакать в полях Элизиума. Я дождусь тебя там, и мы снова будем охотиться вместе. Убить ее, уничтожать что-то столь прекрасное, непростительно. Это создание отвратительно, как и ты. Что за никчемная раса? Слабые пешки богов. Я не калека, как этот трус Ликас. Я Несс. Сын Нейроса, когда мы с тобой я лучший покончим, из моей мы расы. Покажем твое тело всем Низирам. Низиры, мое племя вороны. Как ты думаешь, человек, что сейчас произойдет? Я видел больше битв, чем ты звезд на небе. Нет, сын Нейроса, я вижу, что ты предатель, и я бросаю тебе вызов. По закону Низиров, я вызываю тебя на бой, предатель. Thank you.
Я верю в тебя, Ясон. Убить ее, уничтожать что-то столь прекрасное, непростительно. Это создание отвратительно, как и ты. Что за никчемная раса? Слабые пешки богов. Я не калека, как этот трус Ликас. Я Несс. Сын Нейроса, когда мы с тобой я лучший покончим, из моей мы расы. Покажем твое тело всем Низирам. Низиры, мое племя вороны. Как ты думаешь, человек, что сейчас произойдет? Я видел больше битв, чем ты звезд на небе. Нет, сын Нейроса, я вижу, что ты предатель, и я бросаю тебе вызов. Кончи меня! Отправь меня в Тартар! Это все, что ты можешь сказать, Несс? Черноязыкие отомстят. Я любимец Гекаты! Где твоя любимица, злодей? Я... Ты больше не тронешь Низиров. Пожинай плоды трудов своих. Ясон, племя Низиров безмерно благодарно тебе и друзьям. Мы сделали то, что должно. Без помощи Аталанты у нас бы не вышло. Даже в худшие времена я благодарил Гермеса за то, что он послал нам Аталанту. Ликас. Я горжусь тобой, дочь. Это радость для старого кентавра. Ясон,
Я дарю тебе этот родовой доспех Низиров. Это честь для меня, Ликас. Гермес! Иди, Ясон, и поговори с ним. Он этого хотел. Я знал, что мы были правы, приехав сюда. Я помню, как Низиры только приплыли на Сарию. Я встретил их на границе леса в образе великолепного барана. Неудачная была идея. Охотники чуть не пристрелили меня. Ты сделал великое дело. Ясон и Зеол, ты вернул Сарию Низиром. Я сделал все, что нужно, и двинусь дальше. Пора поговорить о твоей помощи. Согласен, так и есть. Перед тем, как я что-то дам, я что-то заберу. Я дал тебе свой взор, но смертные не могут пользоваться им очень долго. Посмотрим, что я дам тебе взамен. Я зову это сдвиг ветра. Он тебе пригодится. И еще одно. Каждый на Сарии будет знать, что ты сделал. Гермес, я благодарен за дары, но скажи, кто носитель твоей крови? Ах да, чуть не забыл. Иди и спроси Ликаса. Гермес, честь для нас. Честь для меня, Ликас, что вы остались сражаться. Я всегда уважал племя Низир. Ясону нужен тот, в ком моя кровь. Ликас, что скажешь? Что я скажу? Ликас? Потомок Гермеса? Не только Ликас, все кентавры. Это долгая история. Но, думаю, Ликас подойдет тебе, Ясон. Это честь для меня, оказать Ясону помощь.
Добро пожаловать на борт. На Арго есть еще каюта. И если она хочет... Я? Она так мала, думаю, мы найдем для нее местечко. Почему вы зовете меня? Ты хорошо сражалась. Ты стреляешь лучше всех, кого я видел. Я давно хотела посмотреть мир вне острова. Но долг прежде всего. Что скажешь, Ликас? Аталанта, ты из Низиров, но ты еще и человек. Тебе надо общаться с людьми, узнать о них побольше и решить, где тебе лучше. Тогда я еду с тобой, Ясон. Отлично. История становится все интереснее. Пора отплывать. Аргонавты, на борт! Я вернусь. Обещаю.